Красный угол Савелий Данюков, Ишим. Синий угол Савелий Соковатиков, Каменск-Уральский. Приготовится 44-й парень Егоров Приследующий Джавахиру Хасанову Тюмень. В этом бою ввиду явного преимущества победу держал боксер синего угла Савелий Соковатиков, Каменск-Уральский. За второе место награждается Савелий Данюков, Ишим, весовая категория 42 килограмма. За первое место Савелий Соковатиков, Каменск-Уральский. Судейская бригада 11